Всем привет! Меня зовут Еремчук Женя. В предыдущем видео я рассказывал вам о том, есть ли жизнь после Мехмата. А в этом я хочу вам рассказать о том, какова моя профессиональная жизнь после Мехмата. Вообще говоря, любое знание, тем более техническое, оно проходит три стадии. Это когда оно академическое, когда его только открыли ученые, это когда его начал использовать бизнес или предприятие. И третья стадия – это когда знание приходит в образовательную сферу в виде учебников, методичек и так далее. Соответственно, между всеми этими тремя этапами происходит некоторое время. По собственному опыту самая большая задержка между вторым и третьим этапами. В IT-технологиях современных между первым и вторым этапом разрыв крайне небольшой, потому что люди создают новые технологии, работают над новыми алгоритмами, параллельно по ним пишут статьи, собственно, то же самое делаю и я. Таким образом, академическое знание и бизнес-знание, оно в каком-то смысле даже выходит сейчас параллельно. Это касается сферы IT. Вообще я работаю в трех сферах. Начинаю я с бизнес-консалтинга, далее пошел в финансовую сферу. На данный момент я работаю в IT-сфере. Что я применял из своих знаний? Ну, в первую очередь, это статистика, а именно регрессионный анализ в задачах прогнозирования доходности, прогнозирования конверсии или поступления трафика. Когда ваш сайт, например, ежедневно имеет 10 миллионов и более трафик, когда ваш продукт всемирно известен, его владелец, разумеется, хочет знать, на каком этапе, своего жизненного цикла прибывает продукт какие его перспективы какие есть скрытые тренды закономерности для того чтобы планировать инвестировать ли дальше в этот продукт либо э, пытаться инвестировать другие продукты авось э, они выстрелят как-то э, свои распределять грамотно свои риски это задачи которые в том числе решает прикладная статистика на данный момент задачи, которые я решаю, это оптимальное управление технологиями, когда у вас есть система из большого набора настраиваемых параметров, например, передачи данных. Вам необходимо их передавать с наилучшей скоростью. Каждый раз вы меняете систему, вам нужно выбирать параметры, при которых эта скорость наибольшая соответственно вы пишете алгоритмы, которые симулируют работу этой технологии, которая э, симулируют передачу данных, и соответственно э, алгоритмы, которые находят оптимальные параметры конфигурации, проверяют, что он действительно оптимален. Также я занимался и продолжаю заниматься построением рекомендательными системами. Ну, как, например, вы смотрите YouTube, и вы посмотрели видео, и вам порекомендовали некоторое другое. В частности, вот я занимаюсь созданием таких алгоритмов и не просто алгоритмов а систем которые должны быть масштабируемыми которые должны быть отказоустойчивыми которые должны обслуживать в онлайн режиме десятитысячный трафик ежеминутный при которых рекомендация должна меняться в зависимости от действия пользователя то бишь можно сказать полноценно и всецело применяю методы и алгоритмы Data Science. Собственно, сама наука Data Science сейчас наиболее используется именно в IT-сфере. Она появилась недавно на украинском рынке. Можно сказать, пять лет назад, когда я только начал искать работу, то ее не было, поэтому вам в каком-то смысле будущим и нынешним выпускникам очень повезло, потому что вы имеете возможность работать по специальности и заниматься любимым делом и конвертировать свои знания в некотором смысле в твердую волю.